Жена туда и там падает. Слева вы видите поезд ЛДПР. Это не просто поезд. Пожалуйста, вот справа от меня подняли папочку наши юристы, специалисты из Государственной Думы, которые готовы принять ваши обращения, ваши жалобы, ваши проблемы, которые вы хотите до нас донести. Я депутат Госдумы от Краснодарского края, Сикорский Анатолий Сергеевич. Здесь также находятся другие депутаты. Мы, как вы видите, не сидим в теплых кабинетах и не ждем, когда едем во все, на все станции, во все глубинки, по рекам, летом, идут теплоходы. Подпись человека, что меня принято. Пожалуйста, И это практикует Владимир Вольфович уже в течение 25 лет. Мы самая старая партия. Большой поезд был у нас осенью прошлого года. Мы проехали в общей сложности на сегодня в отношении чиновников, вот наподобие тех, которые работают у вас, которые, скажем так, видят народ только тогда, когда это им выгодно, и боятся выходить вот на подобные встречи, на которые мы приезжаем к вам открыто. Возбуждены и уголовные дела, отстранены от должности, и мы никому не позволим вести на предыдущей станции. Директор техника, заниматься этим вопросом, запретил студентам прибыть на встречу с депутатами Государственной. Это о какой демократии мы с вами говорим? Так называемый представитель власти, глава местной власти. Я думаю, что отсутствие воды, это той водой, который на предыдущей станции Мигунь, которую люди пьют, это просто недопустимо власти. И поэтому мы едем к вам, чтобы понять, что еще необходимо сделать, чтобы избавиться от этой временной власти. У нас в Кайгородском районе руководитель администрации района под следствием, руководитель поселения Кайгород под следствием, Печорский глава уже сидит, зам его под следствием, в Воркуте бывший мэр под следствием, а в Печоре, вот, я обязательно скажу, у вас в Ейме Попов тоже под следствием, 25 миллионов рублей показывали, наверное, всем. То есть о чем это говорит? О том, что это и не единичный случай. Зеничев, бывший секретарь Единой России, сидит в СИЗО. О чем это говорит? Да о том, что необходимо власть обновлять. Это говорит о том, что у нас на сегодняшний день не просто единичный случай, а это уже система. Это значит системная ошибка. Значит, в управлении государством, в управлении нашей республикой что-то происходит не так. И тоже мы приходим на выборы и за них голосуем. Мало того, обманывают на участках избирательных. Так кто обманывает-то? Мы же сами являемся членами участковой избирательной комиссии, председателями. Кроме того, самое главное, кто является членами избирательной комиссии, председателями? Учителя. И учителей, которые должны воспитывать честность, порядочность школьников, обманывают избирателей, выбрасывая бюллетени, ставя за подписи. То есть куда мы катимся вообще? Почему мы должны голосовать всю жизнь за одних и тех же? Такое ощущение, что мы занимаемся самобичеванием. Едут мимо поезда, смотрят на название вашей станции, княж Погост, и все думают, что здесь живут одни князья, княгини, богатые, обеспеченные люди. Это когда мимо едут они. Вот когда мелькает все это в окнах вагонов. А кто приезжал сюда и посмотрел на вашу жизнь? Кто спросил, а чем вы живете? Все ли у вас хорошо? А как ваши дети, внуки? Как сами вы поживаете? Никто, кроме ЛДПР.
А кто из лидеров политических партий приезжал? Никто. И молодая фракция. Опять Жириновский окажется прав, как 10-15 лет назад. Ну вспомните, как только он не говорил. Молодая фракция не только в России, но и в Европе. А почему он так делает? А как нам менять жизнь? Вот есть старшее поколение. Ну, чтобы прокормить своих детей, чтобы дать им образование. Некогда им заниматься. И только молодежь сегодня, у которой есть энергия, у которой есть свободное время, она сможет развернуть эту страну. Но только... Поэтому призываю вас голосовать за Михаила Брагина, за ставленника и кандидата от ЛДПР, за человека честного, которому можно доверить и республику, и страну. Спасибо. До следующих встреч. До свидания. Миша. А, вон с этого, с вагончика. Существует проблема в Республике Коми не один год, значит, по борьбе с туберкулезом. То есть не именно в лагерях, в местах лишения свободы, а именно на момент, когда человек освобождается. То есть освободившийся человек из мест лишения свободы остается один на один со своей болезнью. То есть на работу его нигде не принимает, средств у него на проживание нету. Если человеку, допустим, вырезали легкое или сделали какую-то операцию на легком, соответственно, ему, значит, выделяют в течение там какого-то времени небольшое пособие, ну, скажем, там чуть больше 2000. На такие деньги, ну, существовать невозможно. Ну, для галочки администрация может выделить человеку барак. То есть квартирный вопрос стоит в первую очередь. И очень жестко он стоит. То есть все знакомые, которые со мной сидели именно в лагере на Ракпасе, где содержатся туберкулезно больные, они почти все умерли. Потому что у них проблема, кто-то сбичевался. Ну, то есть они никому не нужны. Здесь у нас, в частности, в нашем городе, в Ембе, находится как бы не стационар, а амбулаторное лечение. То есть дешевые уколы и дешевые таблетки, и все. Вот. И, ну, отправляют, в крайнем случае, если вам прооперировать, там, Сыктывкар. То есть, опять же, не выделяя на это средств, люди зачастую просто не едут туда. То есть, приезжая в Сыктывкарский тубанар, вас обследуют, если у вас открытая форма туберкулеза, то есть, соответственно, вам операцию не проводят, пока у вас не будет открытой формы. То есть, вы частично не излечитесь, то есть, практически невозможно. То есть, парадоксальный круг замкнутый. Вот. И какие-то либо ужесточенные меры, они не помогают фактически, потому что человек постоянно нуждается в средствах. На работу вас не примут, у вас стоит отметка в больничном листе, в больничной карте, что вы ранее болели туберкулезом. То есть вот я излечил туберкулез, но на работу меня не возьмут, потому что любой работодатель, он думает о своих деньгах. То есть в силу определенных обстоятельств, допустим, осенью, когда прогрессирует болезнь, вы можете опять заболеть, и минимум 11 месяцев вы будете содержаться на тубанаре. Кто вам будет платить больничный лист? И чтобы не нарушать закон, вас просто не примут на работу. Никто. Вы можете подработать грузчиком за рублей 200. Ну и что вы на 200 рублей? Просто человек опускается, он теряется в жизни, он просто напивается, спивается и умирает в конце, где-нибудь в канаве. И его хоронят как бесходного, забивают в коробку и закапывают в Устизаде. Все. То есть, поэтому я думаю, что именно партия Жириновского, они, ну, частенько, жестко где-то там на телевидении наблюдая, ну, как бы они вникают в вопросы, именно связанные вот с таким, ну, скажем, даже грубо говоря, беспределом. Ну вот не знаю, я думаю, что государство выделяет значительные средства на эту проблему, которые не доходят просто до больных. То есть они
по мере своих продвижений эти средства где-то оседают и летают. Вот, то есть проблема, она как была много лет назад, так она и осталась.